Привет всем, меня зовут Алина, мой канал Алина Сорокин. И все меня спрашивают, кто лучше, кошки или собаки? Давайте посмотрим. Да, сложный выбор. Но если подумать, они же оба такие милые, сладкие зайки. Поэтому у меня есть собака и кошка. Доказательство. Они же оба хороши. Зачем же спорить? Конечно, бывают моменты, когда они ссорятся. Я ненавижу тебя! Уйди отсюда! Уйди отсюда, сказала! Это моя территория! Но есть такие, которые все равно любят друг друга. Не ссорятся там, играют вместе, хоть моя собака с кошкой не ладит. Я расскажу одну историю, когда я была маленькая. Вот в самом конце я получила йоркширского терьера. Вот она. Ну, она, конечно же, уже подросла. Всем пока, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал.